Мы сейчас заправляемся. А сегодня, ребят, минус 47, 45, 47 градусов. Вот такие вот переходники делают тут у нас в Якутске. Вот так вот зацепляемся, парни. Так, вот сейчас будем греть машину. Воды мне надо. Ну вот так вот, все. Готово. Сейчас будем запускать пушку. Все, подключили. Ждем часа 2, может даже 3. Так, сейчас посмотрю время. Сколько у нас сейчас. И градусов посмотрю, сколько у нас сейчас градусов точно. С утра 45-47 было. Вот, ребята, смотрите. Вот сегодня 6 января сегодня. Вот минус 44, минус 50. Ну, официальные СМИ, они всегда заниживают температуру на градусов 4-5. В общем, очень холодно. Вот такая у нас вот завтра 42-51. В общем, в эти дни, ребят, будет очень холодно. Понял? Все, ребята, работаем. Так, мы пока машину оставили с пушкой. Сейчас мы едем покушать, покушаем. Еще съездим в город сейчас. Такая вот у нас погода сегодня. Вот, это пригород Якутска, Марха. Забегаловка, вот кафе. Узбеки вроде бы. Сейчас мы... Кафе Мархинка называется. Сейчас я заказал на 922 беляша. Вот жаркое по-домашнему. И чай с молоком. Вот чайник заказали. Сейчас покушаем. Дальше пойдем. Вот такое хорошее место. Уже третий день, четвертый день подряд мы тут уже кушаем. Вот мясо с картошкой сейчас будем. Вот брат Гена, каналу передавай привет всем, всех с Новым годом. Это тебя. Брат у меня очень скромный, он заика у меня. Да мы тут все заики. Очень много заик у нас в Фибяне. Ужас. Ладно, живем, брат, живем. Сейчас вот вроде бы нашли гараж. Сейчас поедем в гараж прямо. Деньги отдам сразу, и все. Все, ставим сейчас аккумуляторы. Уже третий час, ребята, третий час. Ну, чуть еще рано. Ну, что, только одна пушка, оказывается, он слабенький. Так, я еду обратно в город. Забыл ключи и документы. Забыли. Все. Гена тут сам останется. Поставит аккумуляторы. Так далее. Все. Сафари вручает.
Фонарик vardı. Bunları bir tane. Подключаем паяльник. Паяльник купили 2900. Такой вот паяльник купили. Скоро будет, и так. Уже 6-й час. Плохо греет, в общем. Вообще очень слабо. Не, так не пойдет. Сейчас будем принимать меры. Бесполезно, вообще нету. Видите? Нет. Слабенький очень. Подключили 10. Здесь все уже 6-й час идет. Ситуация вот такая, ребята. В общем, начинали мы разогрев, мы начинали в 10 часов, сейчас уже 16 час, уже 6 часов машина стоит. В общем, мы залили солярку, она была очень холодная уже, как кисель, поэтому пушка работает очень, ну, слабо греет, вообще слабенькая, поэтому сейчас залили бензин и солярку теплую. Чекай, ну так хатер вон. Уже хав, да? То не хатер вон. Купили паяльник, а этот паяльная лампа какая-то бракованная. И она не может справиться с ним. Что-то не то. О, это хатер. Отдай, Ген, иди на ходок-то. А? Отдай. Ну, сейчас будем запускать. Будем пробовать. Но вроде бы нормально все есть, все нет, вроде бы тепло. Тепло это. Нормально. Сегодня 47-48 градусов, ребята. Наливаем антифриз. Сейчас будем запускать. Подкачали солярку. Ну, сейчас давай. Сейчас будем пробовать. Будем пробовать запускать. Давай. Сейчас. Что-то. Давай. Еще чуть-чуть. Шкура оленя всегда есть у нас. Так, вот. Все шумит, ничего не слышно. Вот он самый выхлоп. Давай, брат. Ой. Круто. Давай, запускай. Оп. Ну все, запустился. Охренеть, бля. О, целый день. 6 часов на. Да, ну все, парни, запустили мы КамАЗ. Последний раз запускали мы его, поставили в конце апреля, 20 числа апреля. Вот только завели. Кадагина! Нормально, да?
парня. Так, сейчас будем говорить раздатку, вот так вот, да. Да. Вот такие парни дела у нас. Машина живот-то зазавелся, но нету воздуха. Без воздуха он вообще, ребята, знаете что? Без воздуха машина не поедет. Так что сейчас будем греть еще шланги и так далее, чтобы был воздух у нас. Сами знаете, КамАЗ без воздуха не поедет. Так, друзья, всех приветствую, канал Evan Life. Я сейчас нахожусь в магазине Екатерации. Это директор магазина Егор. Он вам сейчас расскажет про автомобильные рации. Именно дальнобойщики используют автомобильные рации. Поэтому мой канал очень много смотрят все дальнобойщики, именно те, кто занимается перевозкой, поэтому эта тема интересна, так как связь это самая важная вещь, именно перевозки топлива, там, сам грузов, да? Егор, скажи, пожалуйста, какие рации у тебя вообще тут в Якутске в наличии? Так, для дальнобойщиков у нас есть радиостанции двух видов. Это CB-диапазон, так называемый. Частота 27 МГц. Их используют в федеральных трассах, ну и на зимних. Это рации Мегаджет, есть рации Optim. Также у нас есть рации УКВ диапазона. Их используют на зимниках Чукотки, Эндебал, Магадан у нас. Ну а также используют для связи с портативными радиостанциями. А какими, например? Ну, вот все с любыми с этими портативными рациями, Любыми, да, они вот? работают. Да. Значит, Это Баффин, да, да, все. охранные предприятия, спасатели, дорожники, все используют вот эти радиостанции. Так, и в комплекте идет антенна, да? Да. Нет, в комплект они не входят, они Отдельно, продаются то есть отдельно, да. На, Разные, да? все? да, порядка 20 моделей у нас антенны. Есть магнитные, есть врезные, вот на болт устанавливается на жестком основании. Есть вот спиральные короткие и вот такие вот А штыревые. какие лучше длинные. вообще использовать-то? Для качественной связи надо брать вот штыревые такие длинные антенны на CB диапазон. Вот, они обеспечивают лучшую связь. Ну вот эти вот удобные, 2 900, да, спиральные удобные, они не задевают. Цена, ветки, провода. цена 2500, да, где-то 2500, 2500, 2900. Самая минимальная цена 1300, да? Мгм. Все. Все понятно. Видеоинструкция, как согласовать рацию TIT 7800 с Kenwood TK F7 Turbo. Так как частоты этой рации не меняются, надо менять на этой рации частоты. То есть здесь выбираем тангенты, устанавливаем частоту. Первый канал, там сколько было? 435, 2, 7, 5. Установили. Так, попробуем нажимать. Вот сигнал приходит.
но не слышит, так как здесь стоит субтон. Вот она принимает. Чтобы установить субтон, нажимаем на этой рации центральную кнопку. Так, здесь выбираем 31 пункт. Вот вращая этот рукоятку тон М, нажимаем. Здесь нужно выбрать пункт Энк. Тоже выбираем. Дальше идем. 30 пункт идем. Значение субтона выбираем. Нажимаем. Тут у нее стоит 71,9. Здесь выбираем. Ой. 71,9. Все. Нажимаем. То есть удерживаем эту кнопку. Все, субтон установлен. Вот значение ENC появилось. Так, передаем по этой рации. Раз, два, три. Все, сигнал есть. С этой рации передаем. Раз, два, три. Есть. Передача есть. Это первый канал. 435-275 частота. На левом приемнике вот эндобальская частота стоит. Так, ребята, мы сейчас вот купили автомобильную рацию на мой КамАЗ. Вот этот диапазон. А ко мне диапазон у кого? У кого диапазон? У кого диапазон? Он работает именно вот на зимнике себя. Эндобальская связь, в общем. Вот такой вот. В эти дни мы, ребята, все это подключим на мой КамАЗ. Скоро у нас работа. Так, стоит он 19 900, да, стоит? Угу. Ребята, 19 900 стоит вот такая рация. Но об этом отдельно уже будет у меня обзор, что к чему и что да как, парни, хорошо? Так, еще мы плюс еще купили, ребята, вот, рация Kenwood. Вот этот Kenwood 8200 он сейчас уже стал. Раньше был 7500, сейчас уже цены другие стали. Вот, покупаем. Все, берем. Сняли гараж в Якутске по улице Покрышкина, этот Белое озеро. Вообще найти гараж очень сложно вообще в Якутске. Кое-как нашли. Гараж очень холодный. Снег не тает. Градусов, наверное, 0. -1, 0. Сейчас, ну, будем сейчас ремонтироваться. Утепляться, ремонтироваться. Так, у нас под замену вот этот воздухозаборник. Он весь сломанный, оказывается, он у нас. Все, будем менять ее. Все. Вот кабину чуть подняли, но он уже до потолка уже все. Вот чуть место есть, слава богу. Место есть. Так вот. Цепляться будем капитально. Тут купили ойлок вот такой вот. Будем менять воздушный фильтр. Он у нас вообще изношенный уже. Все. Весь грязный. Под замену. Это ужас, ребята, это ужас. Посмотрите на состояние масляного фильтра. Так, замена масла у нас идет, замена масла. Еще будем менять вот этот осушитель воздуха, да, компрессора. Вот он стоит, вот это тоже будем менять. Фильтр, да, фильтр. Ага. Вот так вот. Так, будем устанавливать вот эту рацию TIT или по-простому тут.
Вот автомобильная рация от компании Екатерации в Якутске. Вот купили. К нему еще идет вот такая вот антенна. Антенна вот так. 딱 이래. 누구 나쁘다 이거냐. 딱 이래. 그래. 그래. Модифицированный один, да? Правда, пластмасс. А ты куда его нам? Бля, да. Люди подогреватели. Замена масла у нас. Происходит замена масла. Bu kaynaşma, kubas bitirdi. Papa, onu bunları bunu. Ne etti dedi. Ana bunu bir bulacağım. Kaçta bu da bunu? Komu. Bu. Потубил ты когда? Bunu mu okuduk onu? Bunları bunlar gibi de bu. Başlayalım. Bir de. Па? Başka da başlayalım bundan önce. Ne kadar harbi ete tutmuş kadar. Компрессор. Старбу было варта. Вот сегодня заехал у нас автобус. Как тут было хорошо, свободно. Сейчас вообще тут нет места. Да, вот. Он такой такой, понял. Вот так сам оттарит. Я бы я хамсы булла тут көрдө. Тугу бар, булла тут көргөн. Эмнеге? Карында бу. Ай миллиметр хамсы болду. Ай миллиметрден болду. Игралды, кийгерди. Ремонт у нас уже продолжается уже где-то 6-7 дней. Неделя. Очень долго. То это, все. Что-то новое опять это выходит. Опять у нас с карданами сейчас проблемы. Hadi bakalım. Bu tanrı. Hasta dur ayık ha. İzzettin. Gösterdi. Bak, ayağında diyor oğlum. İzzettin. Ayaklarına da iyi bitti hasta. Hemen bu kadar. Ne oldu? Hadi. Это было оттырный, да, так что. Eş. Tu vurluk adamı. Anneler tokşan.
Hangi hangi temir? Hasta kayı değil. İkili hangi kullanır ya? Bana bu yüzden çok kayı bu. Bravo televizyon çok. Tamam да. Kayı ne? Hullu ne? Хорошо. Так. Так, рации TIT. Ну, по-простому тут. Будем устанавливать. Ну как я. Покажи-ка саму рацию. Короче, так вот такая вот рация. Так. Диапазон УКВ. Этот эндебальский диапазон. Вот такого рацию мы сейчас будем устанавливать. Так. А вот этот мегаджет мы демонтируем сейчас. Вот такой вот. Такая вот рация. Очень крутая она. Стоит где-то около 20 тысяч. Вот так вот. Так, ну что, вот так вот устанавливаем мы. Так, рации TIT. КамАЗ Айгак. Так, скоро у нас выезд. Скоро мы будем работать. В общем, идет подготовка. Все закончили, последние штрихи. Установка сигнализации. Все, сейчас будем запускаться. Так, сегодня 14 января. Сегодня у меня день рождения, ребята. Сегодня будет праздник. Awan na guys. Ini harus tak nunggu tado lah aja. Вот так вот. В общем, вставляем. Тут все уже готово. Мегаджет тут стоял. Kurcuk ya. Betul keruk. Ванта какая ванта была? Чего это сторону? Evet. Ох, асас. Hadi. Асас антахс иди. Асас. Да. Рахай картан. Все. Дальше. Микрофон. Сейчас будем подключать микрофон. Вот такой TIT. Hadi. Буады баба. Компьютер. Аня. Ne var ne? Allah. Anlık da anlık. Кстати, дать Allah ты вот. Сюда Allah. Manlık değil. Все очень просто, парень. Все очень просто. Ну-ка, сядь. Раз, два, три. Кулбара. Yani. Ничего, вот так. Видер, вот так. Nasıl bakacağız? Так. Kunya. Да. Verdi. Давай, подключай. Подготовлю kadar. Включай камеру. Рацию. Есть связь, ребята, связь есть. Вот диапазоны. Так вот. Все. Ne arkadaşlar? Kutuhada. Bir şey daha bırak. Billahi numaranı. Şimdi hadi kal. Herhalde bu dilim. Ben Ну, вот он. Наш Захар фермер, вот он обустроился. Я его снимал на видео лет 4 назад. Вот он как уже сам развился, вот построил гараж.
построил хатан вот этот. Он построил домик. Дом. Вот. Такое у него хозяйство. Сейчас посмотрим. أنا شيء بقى سهل كده طبعا سهل كده Это у него сено. Сейчас корова будет кормиться. Сейчас вот так вот. Вот так вот живет фермер в Намском районе, село Хатырык. Вот такие вот рулоны делают. Захар, бәрі топ тугын было, варта буде. Вон еще там боул стоит. Вот это. Только. Так вот Захар работает, живет. Вот у нас холостой. Отец, мать. Где был это? Ну, мы начали быстрее. Сам придумал, да, вот так? Это уже бар был, да? Эти коровы Захара. Как же интересно, а? Привет, парни. Очень круто. Захар у нас молодец. Работает, делом занимается. Фермер. Так, вот у Захара трактор стоит, вот такой гараж. Быстро построил в этом году гараж он. Вот. Такая у него печка. Печка из бочки. Вот. Ремонтируется. Что, Захар, может, пару слов скажешь, а? Нашим подписчикам вот. Может, какие-то пожелания есть, а? Ну, Захар у нас немного... Вот такие у него шипы, вездеходные. Белорус, он крут.
мебель, красавцы, ну, Где красавица наша бабушка. бабушка. Сейчас у нас будет чайпитие, да? Сейчас мы быстренько позавтракаем. Машину мы запустили. Сейчас вот поедем в село Катырк, Тюбе, то есть. Булус еще называют, да? Так, сегодня 18 января. Вот, ребят, смотрите, утром было минус 48. Сегодня школьники не пошли учиться. Село Хатырык Намского района. Вот, ребята, минус 48 сегодня с утра. Да, поэтому очень холодно, оказывается. Так, я вот купил такой вот градусник наш, вот в Якутске, это минус 70, да, показывает. Смотрим, ребята, минус 50 ровно. Минус 50 ровно сейчас показывает. Вот так, ребята, это Якутия. Это Якутия. Ну, для нас это нормальный слой, это обыденное дело. Все, сейчас мы пообедаем и вперед. Ну, вот так, все, машина готова. Сейчас мы быстренько покушаем и вперед, парни. Поедем до поселка Тюбе. Там тоже покушаем, чай попьем. Там у нас ждет дедушка Петр. Дальше поселок Батамай. Там тоже будем чай пить. Потом дальше поселок Сейгенкёль. Там тоже наша там бабушка есть. В общем, везде у нас друзья наши. Том Сигена, там до Сибяна. Но это уже отдельная история. Валера Потапов, мой одноклассник, оленевод и водитель наш. В прошлом году почти весь год работал, да, Валера, Садади. Да? Полгода, больше полугода он работал в стадии у Артема Алексеева. По договору, да? Вот работал там лето, осень. Весна, лето, осень. Так что у него опыт, очень большой опыт в оленеводстве. Jadi orang benar, orang cakap orang pat kerja tu, kaya ni boleh. Вот ребята. Вот ребята. Так, ну что, мужики севера, северные парни. Захар был только летний календарь. В этом году у нас будет слет оленеводов юбилейный. Так, в конце марта. Так что, ребята, приходите на слет оленеводов. Все организуем. Все гостиницы есть. По домам расселим. На оленях будем кататься. На снегоходах. Будет очень круто. Будет рыбалка и так далее. Собачка. Берем. Дедушка берет собаку. Не хочет. Ну это понятно. Так. Готовалый. Ему только год. А так индия apa? Uluk ya, uluk. Uluk kan je? Uluk. Gana uluk. Uluk. Uluk, это когда kayu betul, kan? Вот. Так, у него
Волчья кровь у него. Волчья кровь у него еще. Такой здоровый такой, да, собака. Посмотрим. Ну, ты очень жесткий. Посмотрим. Ну вот. Собака. Будем перевозить. Перевозка собаки в Кунге. Кунг у нас холодный. А тут ходят, коровы ходят. Минус 50, ребята, сегодня. Минус 50. Duvarın sılık bütün, değil mi? Çiğderken. Здорово, ты пришел. Какой такой уже... Прошлый год такой маленький. Какой класс? Пятый. Уже 5 год, да? Да, быстро растешь. Красавчик, а? Торт привез. Холодильник положили, да? Торт баллон. Кашу варим, каша. Может, кто-то кашу желает? Только давай. Манная каша. Не было, но Любим, да? Или свои, ну ты. Манная. Или свои, манная. А сюда. Ман уровень, да? Ау. Мама, мне посюда его. Да, Михаил. Здорово, Борис. Да, заправ, это бегу, хайр, барару. Заправка в нары. Заправка жиха. Па. Это за вон себе, ага, все. Chưa harus, kan nak cukup dulu kan? Kerja jenar itu, enggak di gasanya. Itu gasas lah, tidak ada. Село Сигенкёль. Переночевали здесь. Также очень холодно, ребята, очень холодно. Минус 50, даже меньше, даже больше, то есть минус 55 там. Ну, сейчас поедем. Сейчас 3:30 утра. Сейчас вот завтракаем. Завтракаем и вперед, в сторону себя. Самое веселое, то есть в этом был какой-то кураж. Нас выпустили, по-моему, где-то 12:30. Это рация «Рысь». У него есть радио, ребята. Радио ловит тут поселок Сиген. Так, у нас 3:30 утра. Все, мы выезжаем в сторону Себяна. Ребята, очень холодно, очень дуба конкретная, минус 50, 53. Очень холодно. Так, вот собаки ходят тут. Тетя Валя. Заночевали у тети Вали. Все, поехали. 6 апреля 2018 года зарегистрировано управлением Роскомнадзора по республике Саха-Якутия. Передача предназначена для слушателей старше 12 лет. Батарея трибунара. Пять утра. Это река Нумара.
начинаем. Отсюда начинается самое интересное. Так, сегодня погода минус 50-53. Сейчас я покажу вам градусник скоро. Очень холодно. Что такое там? Там вот так, да? Тебя не видит. И придирай, мечандры. Он улыбка. Он нравится, да? Главное, и когда. Jangan mesti tiba. Even gue. Apa be? Ini kerjaan itu kan? Apa tadi? Coba ben gitu ke. Ini saya belum. Coba ini. Araları bitti. Tugas. Kola geldi. Kar lanjut bitti. Beli harga ndam kar araları oleh. Yüz. Ayamda düğün mü? Haydi ne bu? Так, сейчас, ребята, посмотрим на градус, посмотрим сейчас мы. Сколько градусов-то у нас сейчас, а? Вот, ребята, смотрим, 51. Все, я. Очень плохо. Парни, приветствую. Да, сегодня 19 января. На улице минус 51, 52. Зимних Себян. Вот так вот мы едем. Сейчас вот утро у нас 8 утра где-то. 7:30, 8 утра. Шапка у меня вообще помятая. Только достал. Вот. Так, и мы между Сигеном и Себяном. Река Нюра. Какая вот хода была дня? Mana nanti dulu. Mana kau utara? Утро один, да? Переходи мы пиво сюда. Потом tahap utara mana? Объясни вы. Ini baru pulang kurang. Объезд. Сейчас будем делать объезд, так как вот парни тут две машины, два ЗЛК приехали сейчас вот утром, да? Они тут явно долго были, потому что тут очень катались и так далее. Вот там очень опасно, да. Мы сейчас делаем вот такой объезд вот туда вот. Вот так вот. Это очень опасное место, ребята, очень коварное, опасное место. Подожди. Валера, что, как нормально? Давай, закрывай плотно. Закрывай. Все, едем. Едем очень медленно, спеша. Можем легко тут провалиться в воду. Сейчас очень опасно, потому что очень холодно. Мы едем пока нормально. А что, ну, тут кто-то там баранный, да? Ну что, давай, парни.
Ну, КамАЗик-то чуть тяжелее будет, ну посмотрим, может. Лед может выдержать, может и нет. Сейчас. Тут не глубоко, в принципе. Вон тут вот вчера вот были у них, вернее, были проблемы тут явно. Опа, опа, я только. Опа, ничего себе, нормально. О, бля. Просто где-то. О, бля, о. Ну чё, приветствую, приветствую. Это Банки, одна из самых коварных мест Зимний Касьбян. Очень опасное место. Сейчас вот готовимся, как к нему заехать. Лед очень скользко. Туман, ребята, минус 53, 52, 53. Вот такие дела у нас, парни. Так, едем только на двух машинах. Ни одной машины, ребята, ни одной души. Ничего нету. Вот там стоит домик наш. МЧСовский домик. Ну что, будем сейчас мы его штурмовать, вот этот налив. Лыкчан, привет, брат. Ну как ты едешь-то, нормально? Так, ну что, сейчас мы будем заправляться вот с этой бочкой. Все, бензина мало осталось. Налить банки.
дымит, блин, парит. Бурлит. Горы вот банки. Вот здесь вот обитает снежные якутские бараны. Ada nak kena apa? Apa tak tahu. Kita pada bulan. Ada jodoh. Terang murah. Kita pun juga kau. Ada. Oh, be. Boleh nak parah. Kalau betul. Pada betul yok je punya macam mana. Apa kau? Mana ini kata. Jangan mikir nak. Kita boleh. Patak-patak na di garas ka. Garas patah. Pita ba patay dito ba pinto pa kayo? Kita saya kera anjir bagi pakau. Mata haja kayo uce di uce ba ka moto gura ito pa. Itu kan na bugak tare kad aha kulo da. Олег, привет. Вот наша новая собака. У него кличка Улык. Улык это значит тропинка. Да, в переводе с якутского, да, на якутский, то есть. Ему годик-полтора. Молодой. Будем его натаскивать, приучивать. Ну, такой. Посмотрим, на что он способен. А, брат? Так, все, мы вчера приехали вечером, где-то в 9 часов. Все нормально, благополучно. Но под конец у нас закончилась солярка. Потом мы подключили вот ко второму баку. А он у нас был вообще замерзший, ребята. Потому что так как в Батамае там только зимняя солярка, только в наличии. Поэтому машина тут приехала и заглохла. И в гараж он не залез. Высокая крыша, КамАЗ, Сайгак, 12 год, 44-108. Вот такие дела. Все, поэтому заморозили мы его. Будем греть, завтра, послезавтра будем выезжать. Сложно Батамая.
Вот так вот. Вот еще КамАЗ наш. А это уже простой КамАЗ. Сайгак. Не турбо. Он старенький у нас уже. Вот работает уже 5-й год. Такие дела. Произвести первое впечатление. Или отметить 30 лет вместе. Важен каждый повод. Заказывайте из любимых магазинов и ресторанов. Сбермаркет для любого повода. Квартира в Москве